документы изготавливаются в 2011 году. Есть необходимость обращения в КП РОН для получения документов, подтверждающих право собственности, а также установления точного юридического адреса местонахождения этого рынка. То есть запрос в Горсовет и запрос в Малиновскую администрацию. О том, менялся ли юридический адрес, присваивался ли номер А, Рынку столбовой и столбовой рынок находится по 17. Значит, в связи с тем, что должник наш нарушил законодательство об исполнительном производстве, а также уголовное законодательство. Значит, сегодня будет направлено представление Малиновскую прокуратуру о привлечении его уголовной ответственности. Значит, об этом составлено два. Мы не расписались. Эээээээээээээээээээээээээээээээээээээээээээ... Прилагаем документы, которые нам предоставил Рыжий, Копстар, представитель госсовета и э, при, э, документы, которые нам предоставил изыскатель э, Домовик. Все материалы находятся в исполнительном производстве и все они будут переданы в прокуратуру Малиновского района для принятия решения. Потому что в настоящее время, исходя из того, что приказ был в 2010 году, исполняемый в 2012. В 2012 он был подан на исполнение. Поэтому в этом настоящее время исполнить в, точной, э, в точном соответствии, как здесь указано, невозможно. В связи Свои, там, свои сегодняшний день учитывая хорошо. то, что стоит техника и контейнер может быть демонтирован по инициативе господина вы можете сейчас в присутствии милиции вот, предпринимать, что его права не будут нарушены и его контейнер на сегодняшний день может быть Значит, демонтирован до тех пор, пока прокуратура не примет э, решение о том не, есть состав преступления в у должника по музычу Виктор Петрович. Снимать этот контейнер нельзя. До тех пор, пока Смоленовская администрация, СКП, МВТИ, ИРОН и Горсовета не придут нам документы, которые говорят нам о том, что этот контейнер находится на территории 17А, а не 17, производить его домонтаж тоже нет возможности. Все эти несоответствия, я еще раз вам говорю, произошли в связи с тем, что приказ подан в 2012 году. Решение 2010 года, но не действительно. На, на данный момент. Да? Они действительны, потому что они были изданы, когда действовало э, процессуальное законодательство. И любой документ, который был выдан до 8 марта 2011 года, действует, э, подлежит предъявлению в течение трех лет. Ага. И это несоответствие вот этих вот адресов. У нас выяснилось в процессе исполнения с тем, что вы судились, вы решали вопросы, да, что вы там делали. Да, конечно. Один. Э... Не один. А? а почему -то, тогда не, один. я заверю его да. да. Мы можем сейчас? сейчас? Приедем, Подъедем, где? сейчас стороны подъедут, подъедут и... могут получить напишите, копии. копии. Напишите, купили, стороны, напишите, купили, стороны кто это, запрос приятный. подавал, кто да. это. Естественно, сегодня мы мы будут деланы, деланы. запросы. Так. Директор, где модуль? Убежал, убежал. Бежал.

и можете там, здесь привлечение к уголовной ответственности. Это надо полный да. вообще Наверное, мне дать этот. Да, чтобы я знала. В нашем экземпляре. Как это нет? Ты Что ж ты за участковый без бедный? Да, да, да.

так, так, я все зафиксирую.